И подписчики. В общем, я сейчас... Подойдите к кассе номер 2 для обслуживания. Ребята, короче, я на вокзале сейчас. Сейчас, короче, скоро, через 2 часа где-то, да, через 2 часа поезд отправляется, это приедет, в общем. Будем ехать 4 дня, поэтому 4 дня, роликов не будет. Если что, я вас предупреждаю сразу. Вот я на вокзале тут. Ладно, не могу показать. Ну вот. В общем, роликов 4 дня не будет, так что давайте. Всем пока, подписчики.